Заехали посмотреть, что на объекте. Тут сегодня у нас делают фартук на кухню. Такая же плиточка у нас будет, как в предыдущем доме. Беленькая. Здесь углы будем закрывать аккуратно, красиво. Смотрите, сколько осталось коробок. Будешь. Так, брусья все-таки мы решили покрасить в цвет фасада. Все-таки просто так не хотелось оставлять. Я думаю, это было правильным решением. Вон сколько. Короче, контейнер в любом случае понадобится заказывать. Потому что, мне кажется, здесь около 15 кубов мусора точно будет. Вот такие тумбы взял в Икее. Их мы как раз в основной спальне оставим. Тумбы где-то вышли по 3500 вот эти. 2 штуки. И вот стол вот такой вот. Раздвижной. Вроде смотрится стильненько. А здесь стол превратился в большой стол. Так, привезли телевизор. В этот раз взял тоже Hyundai 4К, Smart TV, все дела, с Яндекс платформой. Телек обошелся в 25 тысяч рублей. И вот такой вот кронштейн за 2000 рублей для телека. Chromax. Вроде такой же брал в предыдущем доме. Так, это у нас закаленное стекло для печь камина. С первого взгляда кажется большое стекло. Но по факту, я думаю, должно смотреться очень круто. Так, комплектующие для печки. Всякое разное. Так, вот они у нас идут трубы. 3 метра. Тут у нас заглушка на крышу. Это базальтовый утеплитель. Листы. Это уже как раз... Так, а листы у нас идут уже как раз под... Что такое? Так, эта штука я точно не помню, что это такое. Керамзит какой-то, что ли. А вот, кстати, еще труба. Че, может, это, занесем ее? Куда? 90 килограмм. Тяжелая? Да. Ну, давай как-нибудь ее поднимем завтра. Ну и в зал занесем хотя бы. Так, вот у нас тут тоже 7024 колеровка идет по цвету. Так, сегодня приехали устанавливать печку. Видеоблог ведут, не против? Да. Так, пойду посмотрю, что там как раз на крыше у нас. Так, на утеплитель на месте. А как эти плиты серые называются, вот это? Ну, керамзит? Нет, силикат кальция. А, силикат кальция. Ну, по-научному скамол. Силикат кальция, скамол, да? Скамол, да. Ну, просто силикат кальция дешевле. Ага. Скамол дороже. Этот больше трешки, там где-то 3700 стоит. Ну, я что-то не помню, наверное, да. Вот. А по качеству то же самое, да? Просто это импортный, а тот российский. Так что можно и скамол подыскивать в перспективе. Так, что они тут у меня оставили? Балки. Перекрытие вот у нас идет. Под этой балкой у нас получается LVL брус идет. Так здесь у нас пруд, оказывается, за забором. Вон коровы гуляют. Вон, кстати, теленок и барашки гуляют. Прикольненько тут. Вот внизу вот так вот просверлили. Главное, в балку не попали. А то уж переживал, что перекрытие попадем. Так, вот у нас тут черная труба, но это будет над крышей, под крышей уже идти. Это будет внутри помещения. Как это называется? Вот мастер флеш. Да, вот мастер флеш привезли коричневый, я вот поменял на черный. Потому что все-таки крыша более темновата. Так, это, я так полагаю, вокруг трубы будет. А это вот, оно вокруг трубы, да, вот это идет штука? Ага. Закрою стропилки. А вот это, что я привез? Это заполняйте сюда. До перекрытия, у вас да? еще, наверное, одна останется.
целая останется? А, ну хорошо. И вот этот экран, просто я его могу поставить там сверху. А смысла нету, да? Ну, я сейчас посмотрю, постой. Ну, я, наверное, тоже вернусь. Я все равно Я буду пока один открыл. Все. Вот, просто я говорю, ну эти вещи... Не, если не надо, я его все равно уже везу. Вот мастер флеш везу, это везу, Ну, тогда это подставку. везу. Какую подставку? Ну, кронштейн напорный. А, ну вот кронштейн точно. Ну ты их как, просто по бокам оденешь сейчас, а потом сверху Нет. плитку или что ты хочешь? Вот сейчас я размер сделал, Так, уже она наноситься будет на стенку. Просто сейчас клетку под ее размер Мгм. делаю уже. А потом в стенку наношу его. а, ну потом сначала клей, Да, конечно. ну сначала клей, плитка наносишь, а вот это уже в конце, да? Не, вот, Или наоборот, сначала это надо? вот эту сперва, это с клеем идет. Вот это Ага, ставится с клеем прямо. А, И то есть ты его в еще- конце потом это одевается Ага. и ставится. А так вот эти То есть ты сюда плитку накидаешь, это на стенку наносится. вот эту сейчас что, ты устанавливаешь сначала? Нет, сейчас я размер вот Под этот размер, так. вырезаю. Потом вот это, П-образно в стенку наношу. Ну, сделается, увидишь. А вот эти стыки, они, ну, вроде ровно, да, должны быть? Что? Вот эти. Они за под лицо будут, я вот же Нормально, порезал. да? Попробуем, посмотрим, что получится. Она обрамление такое, здесь, и вот две ручки, все, короче, под хром она все делает. Ну, хорошо. Ну, видно. Сделаем под хром. Не, посмотрим, что. Я в предыдущем доме просто делал обычно, там тоже нормально. Все, водичка пошла уже, что ли? Да. Тоже подключил? Она у нас как, сначала через фильтр идет, два магистральных, да? Да, вот. Сюда. Так, а здесь надо открывать? Так, вот она наша печка, Металлава 6. Внутри специальные плиты, задвижечка. Сюда можно какие-нибудь бруски, дерево кидать. Посмотрим, как в итоге будет смотреться. Так, процесс полным ходом. Стекло установили. Печку поставили. Так, теперь у нас какая задача? Всыстанный лист. Так, вот это мы поднимаем, да? Да. Часть до потолка. Крепим его. И следующий уже с верхней стороны чердака начинаем заполнять. А, это вы уже герметиком специально, да? А не трогайте, я потом, когда подсохнет. Ну, труба, она еще там просела, да, получается? Или где-то? У нас зашла туда 5 сантиметров. Вход. А, ну резать, по идее, не надо, он как Не, раз. я подрезал, потому что не нужно. Ага. Кусок, который отрезал, он помыться. Да. Потому что ночью я не собрал. Мы про вот эту квадратную хрень говорим? Или про трубу? Нет, другую. А. Не, а квадратная, вот это, как она, вот этот лист, как называется? Ну, так и называется. Лист. С этим, с отверстием. Ну, он такой был по размеру имеет, да? Да, я его не помню. Он так и остается. Ну, как бы вмещает, все нормально. Да. Ну, отлично. Так, а это у нас будет чуть повыше, да, заглушка эти вот это. Ну, Шибер. клапана, шибер. Вот да. он так и будет стоять. Так и будет, да? А, все, так и будет. Ну, сантиметр еще вот эти вытащим снизу. Просто на полу. Да. На стекле лежат эти деревяшки. А так вот, ну, вот, в принципе, что, спокойно прошли. Просто Да, здесь да, его да. ставить опасно. Ага. Он будет нести высокую Не, нагрузку. это все, я понял, это вот уже сама труба идет. Все, я чуть не догнал. Уже сэндвич уже, да? Все, да. Ну, У нас отлично. проходим мы сэндвичем полностью. Ага. Не, смотрится классно. Главное, чтобы стыков не было внутри. Ага. Ну, она такая своеобразная. В принципе, может быть и неплохо, чтобы ее отнесли. Кого? Че? Печку, что сюда вынесли. Ну. Вот, потому что там не надо будет городить. Ну вот я не хотел специально городить. Экраны термоизоляционные. Потому что они, мне кажется, весь вид вообще портят, эти экраны. А ходить вы можете и за ней, и перед ней. Да. Ну, она как бы здесь вообще не особо нагревать не будет, по идее. Не, здесь потоки воздуха проходят. Ну и все. Подъехали к дому Макса. Строечка полным ходом. Погодка благоволит. Так, утеплители. Так, ну что тут у нас? Вот он, у него будут здесь большие панорамные окна. Будет круто очень. И, я так понял, 2 выхода на веранду. И мы на веранде. Можно с этой стороны будет столик поставить. С этой. Да, земля, конечно,
Так сено. Ну, землей тоже заняться. Это не такая уж и большая проблема. То есть получается у него раз, два, три спальни, бойлерная и еще одна спальня. И здесь вот такой вот большой пятачок, зал с кухней. Не, ну круто, круто. Посмотрим, кстати, по стоимости, что в итоге выйдет. С моего участка, кстати, видно тоже дом Макса, который строим. А вот он мой домик. Это второй проект True Money. Походу, надо компанию уже свою открывать. Так, ну в общем, труба выведена. Вроде все сделано нормально. Конечно, особо не разбираюсь в этом, но по цвету вроде сочетается. Та-дан! Наша печь-камин. Все установили. Сейчас вот саморезом маркером просто черным промажем, и нормально. Так, все сюда. Дрова, пилеты и нормалек. Да нет. Видосик. Закаленное стекло положили.